Мамаша с 16-летней дочерью приходит к врачу, гинекологу. И говорит, вы знаете, у моей дочери какое-то странное заболевание. По утрам ее тошнит, все время хочется солененького, голова кружится. Врач осмотрел и говорит, вы знаете, она беременна. Мать говорит, да ладно, вы что, моя Леночка никогда в жизни, она вообще на парней не смотрит. Леночка, правда? Лена говорит, да, конечно, никогда в жизни, даже не знаю, как это делается. Врач подходит к окну и долго смотрит вдаль. Мать не выдерживает и говорит, что вы там смотрите? Он говорит, обычно в таких случаях на востоке должна взойти звезда, и 3 мудреца должны нести дары.